Василий Жуковский, певец, читает Павел Беседин. В тени дерев, над чистыми водами, дерновый холм, вы видите ли, друзья? Чуть слышно там, плескает в брег струя. Чуть ветерок там дышит меж листвами. На ветвях лира и венец. Увы, друзья, сей холм — могила. Здесь прах певца земля сокрыла. Бедный певец, он сердцем прост. Он нежен был душою, но в мире он минутный странник был. Едва расцвел, и жизнь уж разлюбил, и ждал конца с волнением и тоскою, и рано встретил он конец. Заснул желанным сном могилы, твой век был миг, но миг унылый, бедный певец. Он дружбу пел, дав другу нежную руку, но верный друг в отсвете лет угас. Он пел любовь, но был печален глаз. Увы, он знал любви одну лишь муку. Теперь всему, всему конец. Твоя душа покой вкусила, ты спишь тиха, твоя могила, бедный певец. Здесь у ручья вечернюю порою прощальную песнь он заунывно пел. О, красный мир, где я вообще расцвел, прости навек, с обманутой душою я счастье ждал. Мечтам конец, погибло все. Умолкни, лира, скорей, скорее в обитель мира. Бедный певец. Что жизнь, когда в ней нет очарования, блаженства знать, к нему летишь душой, но пропасть зреть меж ним и меж собой, желать всяк час и трепетать желания. О, пристань горестных сердец, могила, верный путь к покою, когда же будет взят тобою бедный певец? И нет певца, его не слышно лиры, его следы исчезли в всех местах, и скорбно все в долине, на холмах, и все молчит, лишь тихие зефиры, колебля, вянущий венец, порою веют над могилой, и лира вторит им уныло. Бедный певец.